пациента диагноз когнитивные нарушения. Консультативное заключение по представленным МР-томограммам пациента 1952 года рождения, дата исследования 9 июля 2023 года, область исследования головной мозг на серии аксиальных, корональных и сагитальных МР-томограмм получены изображения супратенториальных структур и ствола мозга. В Т1 и Т2 взвешенных изображениях, где выявлены следующие изменения: срединные структуры головного мозга не смещены. Боковые желудочки симметричны до 12 мм, третий желудочек до 7 мм, четвертый желудочек мозга не изменен. Индекс Эванса 0,27. Цистерны основания мозга прослеживаются, не деформированы. Область турецкого седла, супрасилярная цистерна пролоббирует в полость турецкого седла, расстояние до хиазмы 10 мм. Гипофиз однородной структуры, в размерах не увеличен, высота гипофиза 3 мм. Хиазмальная область без особенностей. Мастомо-сжечковые углы свободны. Сильвиевы щели и конвекситальные борозды прослеживаются с обеих сторон, умеренно расширены. Краниоспинальный переход без особенностей. Субкортикально, пара- и суправентрикулярно в белом веществе лобных и теменных долей выявляются многочисленные гиперинтенсивные на Т2 флейр-очаги, размерами до 5-8 мм, без перифокального отека, более вероятно, дисциркуляторного характера. Периваскулярно, с обеих сторон, сформированы массивные зоны глиоза размером до 72 на 17 мм. Расширены периваскулярные пространства Вирхова-Робина. Данных за наличие онк и объемных образований головного мозга не получено. При даточной пазухе носа, в зоне сканирования, в обоих гайморовых пазухах. Больше справа минимальный отек слизистых оболочек, носовая перегородка S-образно искривлена. Заключение МР: картина дисциркуляторной энцефалопатии третьей степени по шкале Фазекас, пустого турецкого седла, двухстороннего гайморита, искривление носовой перегородки. Рекомендована консультация невролога, лор-врача. 17 июля 2023 года к М.Н. доцент Котов М.А. Заключение не является окончательным диагнозом и должно оцениваться лечащим врачом вместе с результатами других исследований и клиническими данными. Комментарий врача-рентгенолога: есть выраженные признаки цереброваскулярной болезни, ЦПБ, формирование массивных зон глиоза головного мозга, повышение внутричерепного давления. Все это и ведет к нарушениям в работе головного мозга, в том числе и когнитивным нарушениям. Вам нужно проконсультироваться у невролога. Также есть признаки гайморита и искривления носовой перегородки, тут нужна консультация лор-врача.